S-Max встретился с преградой. Врезался в металлический столб. Вот, получается, амортизатор верхний с креплением. Лопнул на минусе. Сейчас очень холодно, поэтому пластик твердый и легко может лопнуть. Защита стоит, поэтому все целое, но сейчас покажу вам, если будет видно. Там, где держится нижний рычаг на той оси, она вылетела с корпуса от удара. Так бы корпус сломался, в принципе, но так как стоит пластина, просто вылетела. Ну, сейчас я приду, снег уберу с машинки, и детально будет видно уже, что там случилось. Вот машинка уже высохла после снега. И вот после столкновения с металлическим столбом, вот как видите, нижний рычаг и видно ось, она стоит не в корпусе, она вылетела с корпуса, рычаг стоит криво. И вот с этой стороны также видно, насколько криво стоит рычаг. То есть удар был сильный, настолько сильный, что эта ось вылетела с корпуса и согнулась. Сейчас я достану эту ось, раскручу пластину, потому что она у меня прикручена вот здесь двумя винтиками. Я ось не смогу достать, если я ее не откручу. Вот я достал бампер с осью. Вот в таком состоянии она находилась. То есть посмотрите, насколько она выгнута. Причем выгнута вверх и вправо. Очень туго доставалось, так как все было перекошено. И вот показать, то есть ранее я склеивал корпус на клей, на эпоксидным клеем склеивал его и усилил потом вот такими вот пластинами на верхняя и нижняя пластина, но корпус целый. То есть сейчас я открутил от нижней пластины винтики, где спереди, которые держат вот эту вот часть отломанную, и вот все держится, все крепко. То есть пластины дают свои позитивные результаты. То есть удар был, сами видите, что погнулась пластина, вырвала рычаг. Сейчас я выровняю эту ось и буду пытаться вставить на место ось, чтобы рычаг стоял ровно. И вот здесь, там где крепление амортизатора также было сломано, также сейчас приклею эпоксидным клеем. Вот я уже поставил ось на место, еще ничего не закручивал. Просто покажу, что я выровнял, поставил на место, вставил в корпус. Рычаги держатся, все держится. Сейчас крепление амортизатора, которое было сломано, вот он кусочек, я его намазал эпоксидным клеем. Сейчас я его приклею и паяльником зафиксирую. Вот я кусочек этот на клей приклеил, и сверху немножко я его паяльником припаял, пластик, чтобы его зафиксировать. Ну и оно будет так крепче. Здесь я все уже закрутил, поставил на место. Значит, что хочу сказать по поводу усиления рамы. Обязательно нужно усиливать, так как после
таких вот столкновений, если бы не было усилено, однозначно бы сломалась, так как металлическая ось погнулась, и пластик тем более бы сломался в таком случае. Видео на канале есть, как можно сделать такие вот пластины, как можно усилить раму. Ну все, всем спасибо, пока.